более пяти тысяч человек съехались в киев для того чтобы показать народным депутатам мы хотим говорить по-русски мы хотим иметь право обучать детей вести документооборот по-русски мы хотим покупая в аптеке лекарства читать инструкцию на понятном нам русском языке вот требования людей граждан украины собравшихся перед верховной радой утром 5 июня 2012 года Привет, друзья, дорогие товарищи, я согласен с организаторами митинга в том, что сегодня действительно для нашей страны настал очень тревожный и переломный момент. Весь мир увидел, как Верховный Совете Украины фактически показала свое истинное лицо украинская национал-фашистская организация. Чем она опасна? Эта организация опасна тем, что она не признает права других людей. Эта идеология опасна тем, что она уничтожает всех, кто с ними не согласен. Мы живем в нашей стране. Украинскую державу устроили все люди вне зависимости от национальности, вне зависимости от родного языка, вне зависимости от принадлежности к той или иной конфессии. И мы имеем полное право, как законопослушные налогоплательщики, на равные услуги от государства. Впервые за 20 лет независимости украинского государства в парламенте был, была сделана попытка рассмотреть законопроект, который останавливает честную, непорядочную украинизацию. И мы видели этот результат. При этом до настоящего момента ни один из депутатов, ни один из специалистов, экспертов не предъявил конкретных претензий по сути этого законопроекта. Так называемые каналы честных новостей чего только не рассказывают о сути этого проекта шоу давно превратились в собачьи бои, где даже нет возможности рассказать о сути этого проекта, рассказать о правах нашего населения, о правах граждан и поговорить о том, какую мы видим перспективу для нашего украинского государства. Проект закона регионов, авторы законопроекта всегда открыты и готовы для диалога. Мы однозначно предлагаем всем каналам, радио, теле, любым политическим представителям сесть за столом. Круглым столом. Там, где не присутствуют больные люди, для которых важно разбить головой стол. А там, где есть люди, которые готовы думать о правах населения, которые готовы думать о будущем нашего украинского государства. Нам пока не дают. Наши права игнорируются уже почти 21 год, и в последнее время требования о равноправии языков, имеющих хождение у населения страны, вообще встречают ожесточенное сопротивление. Мирный митинг в защиту русского языка в центре Киева вызвал просто панику и бешенство. У киевлян многие из которых, кстати, переехали сюда на ПМЖ с территорий, выпистованных Шухевичем Бандерой и прочими, так сказать, героями Украины. 5 июня нас проклинали, обзывали. Грозились выколоть глаза и даже призывали расстрелять всех членов и сторонников партии регионов. Не за воровство, не за прелюбодеяние, а всего лишь за то, что мы хотим говорить по-русски. Но благодаря такой поддержке и вопреки такому сопротивлению, законопроект был принят в первом чтении. Если регламент предусматривает народное обсуждение перед повторным чтением, ну что ж, почитаем еще на русском. Я не против украинского языка, мои дети учат украинский язык. Но. Мне проще, это мое родное, и 100% населения на Донбассе разговаривают по-русски, именно по-русски. И я вообще не понимаю, зачем эта истерия и в чем проблема. Многие страны мира разговаривают на многих языках, та же самая Швейцария, три языка. И никаких проблем нет абсолютно. В одном и том же городе, в, одном, в одной Женеве разговаривают о трех языках. Вот. Зачем и почему непонятно именно Западная Украина, люди, которые, основная часть трудового населения, работает за границей, нам почему-то рассказывают, как надо родину любить. Весь потенциал промышленный находится в центральной Украине, на Донбассе. Западная Украина, я уже сказал, работает в Италии, в Польше. Хотим разговаривать на русском языке, и это правильно. Украинский язык будем изучать веками. Украинский язык не исчез, я думаю, он и сейчас не исчезнет. Тем более, если учесть, как разговаривает Западная Украина то это ну, даже трудно назвать украинским языком. Потому что очень много примесей польских, венгерских, румынских изречений. Знаете, вот сегодня принят законопроект, и я считаю, что это наша общая победа. Это победа прежде всего избирателей, которые разговаривают на русском языке. А я представляю здесь Луганщину, я представляю тех избирателей, то население, которое разговаривает более 90% на русском языке. А самое главное, они думают на русском языке. И всегда задавали вопрос, а почему мы не можем спокойно смотреть э, телевидение, получать рекламную информацию на русском языке, вести документы оборот. И сегодня это знаковый день, когда принят такой закон, законопроект, где э, не ущемляются права единственного государственного, это украинского. И мы э, сегодня говорим, что наш родной язык это русский язык.